Я приветствую вас на своем канале «Натуральное лечение». Сегодняшняя тема нашей беседы – это остановка дыхания во время храпа. И вот это состояние организма называется апноэ и является очень серьезной проблемой для людей, которые храпят. Эти люди, которые храпят, они не только мешают своим, близким людям, с которыми живут в одном доме, в одной квартире, но они и сами очень страдают от этой проблемы, от храпа. И надо сказать, что количество этих людей очень большое. И люди, количество населения, которое храпит в возрасте до 30 лет и страдает остановкой дыхания, составляет 5-7%. А количество людей, которые храпят и страдают остановкой дыхания во время сна, во время храпа, составляет 30% после 50 лет. И 60% людей страдают остановкой дыхания во время храпа. Это после 65 лет. И, это очень большие цифры. Очень много людей страдают остановками дыхания во время храпа. И от этого, как мы уже сказали, очень страдают. И происходит, что же происходит во время храпа у людей? Во время сна, мышцы мягкого неба, тонус мышц мягкого неба снижается. И во время дыхания они начинают вибрировать, и получается такой звук, который называют храпом. И, человек начинает храпеть. И этот храп приводит к остановке дыхания, потому что во время храпа закрываются верхние дыхательные пути, западает корень языка, и происходит, в некоторых случаях происходит остановка дыхания, которая может быть в таком, во времени от нескольких секунд до 1 минуты останавливается дыхание у человека. И, конечно же, человек страдает недостатком кислорода, потому что кислород, остановка дыхания, кислород не попадает, и от этого очень даже страдает мозг, и также страдает весь организм. И поэтому с таким состоянием необходимо бороться. Причин для такого состояния, причин остановки дыхания во время храпа очень много. Это могут быть и различные лор-заболевания, такие заболевания, как искривление носовой перегородки, заложенность носа, полипы в носу. И могут быть и такие причины, как ожирение, и различные заболевания, такие как сахарный диабет, также заболевания щитовидной железы и некоторые другие заболевания, которые способствуют храпу и которые приводят к таким последствиям, как апноэ, остановка дыхания. И для этого надо сказать, что человек, у таких людей, которые, страдают апноэ, которые страдают остановкой дыхания, то у них остановка дыхания может быть за всю ночь до 400 раз. Это, явление подсчитано, и, уже статистика утверждает, что до 400-500 раз может быть остановка дыхания. И если это пересчитать на количество часов, то человек не дышит за ночь несколько часов. И 3, и 5, и 6 часов, в зависимости от того, сколько раз бывает эта
остановка дыхания. Вот. И возникает очень опасная ситуация. И во время храпа и во время остановки дыхания возможны различные нарушения в работе сердца, например, аритмии. И в этот момент, во время нарушения ритма сердца, человек может даже и умереть во время храпа. Поэтому, значит, к этому надо относиться очень серьезно. И каждому человеку, который страдает храпом, необходимо обращаться к врачу и выяснить причину данной проблемы, выяснить причину храпа. И затем лечиться у различных специалистов. Как я уже сказала, что какие могут быть причины. Вот, например, если лор причины, то значит надо обращаться к лор-врачу. Если какие-то общие заболевания организма, надо также обращаться к врачу-специалисту. Может быть, еще причиной может быть и старение организма, и ожирение, то обращаться к эндокринологу. И заболевания щитовидной железы тоже к эндокринологу, так же, как и при сахарном диабете. Необходимо вместе с врачом выяснять причину этих проблем и начинать лечиться. И надо еще сказать, есть одно важное условие. При храпе, и когда у человека происходит остановка дыхания во время храпа, ему ни в коем случае на ночь нельзя употреблять такие, значит, препараты, как успокаивающие, расслабляющие и также снотворные. Это очень опасно. Нельзя употреблять вот эти, значит, препараты медицинские, которые я назвала. И, значит, еще надо сказать и то, что, как обычно, мы знаем, что такие, значит, вредные привычки, как алкоголь и курение, тоже очень влияют на такое, значит, заболевание, как апноэ, как остановка дыхания во время храпа. Если человек употребляет много алкоголя, часто курит, и тем более перед сном, и, значит, принимать алкоголь ни в коем случае нельзя перед сном, а где-то не позже, чем за 3 часа до сна. Также и курить очень опасно перед самым сном, потому что они именно влияют на эту проблему. И может быть вот эта остановка дыхания более длительная, и, конечно, могут быть печальные, значит, финалы в этом деле. Поэтому, значит, я уже сказала, что необходимо, кто, значит, храпит, многие люди не знают даже, что у них бывает во время сна остановка дыхания. Потому что они не замечают этого во время сна. А только посторонний человек может заметить, как этот человек храпящий спит, и сколько секунд у него бывает вот эта остановка дыхания. И, значит, вот это все вместе взятое вызывает опасные состояния, которые необходимо предотвратить и лечить. Вот то, что я хотела вам рассказать о храпе и остановке дыхания во время храпа. Кому понравился мой ролик, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Будьте здоровы. До свидания.